Как избавиться от кашля и бронхита за 3 дня? Этот рецепт использовали еще наши бабушки, когда не было антибиотиков и дорогих лекарств. Если кашель не дает спать, першит в груди, трудно дышать и бронхит затянулся, досмотрите это видео до конца. И обязательно подпишитесь на канал, здесь только проверенные и полезные советы для здоровья. Большинство людей совершают одну и ту же ошибку. Они подавляют кашель сиропами. Но кашель – это не болезнь. Это попытка организма очистить бронхи от слизи и воспаления. Если не убрать причину, бронхит будет возвращаться снова и снова. А теперь, старый проверенный рецепт, который помогает смягчить кашель, вывести мокроту и снять воспаление. Нам понадобится 1 стакан теплого молока, 1 столовая ложка меда, 1 зубчик чеснока и половина чайной ложки сливочного масла. Чеснок нужно раздавить и оставить на 8-10 минут. Это важно, именно так в нем образуется аллицин, природный антибиотик. Затем добавляем чеснок в теплое, но не горячее молоко, кладем мед и сливочное масло. Хорошо размешиваем и выпиваем перед сном. Почему этот рецепт работает? Чеснок снимает воспаление в бронхах и помогает бороться с инфекцией. Мед успокаивает кашель и заживляет слизистую. Масло смягчает дыхательные пути, а молоко помогает всем полезным веществам быстрее усваиваться. Этот напиток нужно пить 3 вечера подряд. Уже на 2-й день кашель становится мягче, мокрота начинает отходить, а дыхание становится свободнее. Но важно помнить, если у вас язва, гастрит в обострении, аллергия на мед или непереносимость молока, этот рецепт вам не подойдет. Если температура держится выше 39 градусов или кашель с кровью, обязательно обратитесь к врачу. Если вам было полезно это видео, поставьте лайк, подпишитесь на канал и напишите в комментариях, какие народные рецепты помогали именно вам. Здоровье начинается с простых решений.